что ты хочешь от меня? Тебе напряжно было пропустить или что? Нет, а что тебе от меня надо? А? Что тебе от меня нужно? Ну что ты меня притираешь? Ты видел, я Потому с что я- поворотником, блядь, ехал. Ну что, я еду по своей полосе, чем Тебе мне... напряг был припустить? Ну купи мне на проездной, на метро, я буду Ну, на у метро меня ездить. проездной на метро, блядь. Потому что я не трогал, но настроение плохое, извини, попал в горячую руку. Поэтому без обид, окей? Хорошо. Вот кадры с видеорегистратора, на которых запечатлено, как водитель старенькой Нивы 3 дня назад буквально сбил стоящего на перекрестке мотоциклиста. Все произошло в час дня на Советском шоссе в районе поселка Элитный. Водитель отечественного внедорожника даже не подумал остановиться на красный сигнал светофора, а после столкновения просто уехал с места ДТП.
Ёп. Ёп. Сейчас, подожди. Уйди. А? У меня ребенок маленький спит. Подожди. Сейчас выйду. Ушел, сказал. Отойди от машины, пожалуйста. У меня ребенок маленький. Не ругайся. У меня ребенок маленький. Блядь. Пидорас. Сука. Камнями кидает.
то ти к чему На сейчас? світофорі. На світофорі тебе сенс подрізав, а не я, блядь. Ти чо? У мене реєстратор, блядь, в салоні. У мене теж. Давай дивиться. Давай. А кто б его? Живохудил Махмудов. Сука, долбоебище, блядь. Не переживай.
что до начала запуска Галинка проснулись, поселились и делились на тех, кто решил быть чистым и голодным, и тех, кто вместо душа предпочитал духовную массу. Первых оказалось немного, туалеты имелись и на подшипах, а вот мясо с овощами в спиртовых рационах отсутствовало. За комплект формы и растолкав опять прикорнувшего Стюарта, пошел назад. Hard in the motherfucking paint, nigga.